Международное рейтинговое агентство Fitch прогнозирует падение экономики Украины на 5% при инфляции в 26%, говорится в сообщении агентства, размещенном на корпоративном сайте. Эти оценки совпадают с прогнозами ключевого кредитора страны Международного валютного фонда, а также с базовым сценарием развития экономики, озвученным правительством Украины. В то же время Кабмин рассматривает три сценария развития экономики Украины в нынешнем году и допускает по наиболее пессимистичному сценарию падение на 11,9%, при инфляции в 42%. Оптимистические сценарии предполагают падение экономики в диапазоне от 5 до 8, при инфляции в диапазоне от 26 до 38. При этом падение экспорта при пессимистическом сценарии составит 16% в 2015 году, импорта 22%. По оптимистическим оценкам объем экспорта в этом году по сравнению с прошлым годом упадет на 7% до 60 миллиардов долларов, импорта на 10%. До 63 трьох мільярдів доларів Номінальний ВВП составить 1,85 трильйонів гривень по найбільш оптимістичному сценарію і 1,79 сімдесят дев'ять трильйонів гривень по песімістичному. Тому що якщо подивитися на офіційні дані, кизати з пояснювальної записки до бюджету, у нас падіння ВВП цього року передбачено на рівні 50%. Це дуже просто прораховується. Номінальне ВВП 1 трильйон 850 мільярдів. Курси гривні середньоузважений за рік 21,7. Ділимо одне на інше, отримаємо 85,3 мільярда доларів. 2013 року, чому саме зараз скажу, у нас був ВВП 182 мільярди доларів. Минулого року він скоротився на 6,8% 20 числа. Держстат подав дані. Відповідно, це близько 170 мільярдів. 85 це половина від 170. Тому де вони взяли 5,5% чи 11% з кати не можу? Ранішній заместитель директора международного рейтингового агентства Fitch Пол Роукінс сообщил, что золотовалютные резервы Украины могут вырасти за счет получения международных кредитов. Резервы могут вырасти до 13 миллиардов к концу года и до 23 миллиардов в 2016 году, если Украина будет поэтапно воплощать программу реформ с ключевым кредитором МВФ. При этом аналитик подчеркивает, что сейчас золотовалютная резервы страны находятся на отметке 5,6 миллиарда, что является самым низким показателем с января прошлого года и покрывает только месячный объем критических

При этом Центробанку ничего не остается, как ужесточать контроль за финансовыми потоками и повышать учетную ставку, отмечает аналитик. Он также обратил внимание, что весьма важным сейчас остается процесс переговоров по реструктуризации долга с держателями украинских бондов на общую сумму порядка 15 миллиардов долларов. По мере проведения переговоров, отметил Роукинс, суверенный рейтинг Украины по версии ФИЧ будет пересмотрен и понижен вплоть до преддефолтного уровня, поскольку в случае достижения договоренности Кредитуры не получат свои вложения. Из 40 миллиардов получается, что примерно 25 дает МВФ с Западом и 15 должны дать частные кредитуры. Это совершенно кардинально отличается от того, что нам обещали, например, в прошлом году, где речь шла тоже о 40 миллиардах, но э, тогда не говорили ни слова о реструктуризации внешних долгов. То есть сейчас, по сути, вынуждают и заставляют, чтобы частные инвесторы тоже заплатили за спасение Украины. Более того, получается, что новые-то деньги меньше. Если раньше говорили 40, то сейчас по факту 25. Спасти золотовалютные резервы мог бы позитивный торгово-экономический баланс, но показатели украинского экспорта и импорта упали на треть. Украина поддерживает торговые связи с более чем двумя странами мира, но основным партнером для нас долгие годы была Россия. Именно ей мы продавали четверть валового экспорта, и именно у нее покупали почти треть товаров и услуг. Последняя цифра Госкомстата. В январе 2015 по сравнению с январем 2014 экспорт в Россию сократился на 60%, а импорт на 57%. Из-за таких внушительных показателей обвалились и общие данные по внешней торговле на 31%. І 33%. Відповідно. Ринок Росії це великий, громадний ринок споживання. Ну, чого впали обсяги? Перед за все, машинобудування. Причому це виробнича кооперація. Ну, у нас, якщо хтось уважно вивчав наше машинобудування, напевно знає, що є частина продукції, яка виробляється частково в Росії, потім заводиться до нас, доробляється, виробляє, відправляється в Росію і так далі. І дійсно, ряд, велика кількість підприємств машинобудування це. Ну, як би сказати, підприємства, які працюють на СНГ, у нас ну давайте візьмемо 2012 рік. ну, це як подаль. 95% всього експорту машинобудування експорт, машинобудування, повторюю, 95% це була Росія, 5% всі інші країни. Ну так склалося. Поміняти радикально неможливо. Вывод один. Российский рынок мы теряем, однако замену ему пока не нашли. Снижаются цифры и по другим странам, крупным торговым партнерам. На две трети обвалился экспорт в Беларусь. На 20% снизился импорт из Китая. Падают и показатели торговли со странами ЕС. Германия, Франция, Польша, Италия. Более чем на четверть снизился товарооборот с Турцией. Мы не подтверждаем прогноз правительства по поводу падения на уровне 5,5% в этом году. Наши просто первоначальные относительно оптимистичные прикидки показывают, что украинская экономика упадет на 7-10% в этом году. Это относительно оптимистичные э, прогнозы, учитывая то, что часть нашей промышленности вообще парализована, а часть промышленности, которая находится на оккупированных территориях, фактически просто стоит. И там уровень падения прошлого года может находиться на уровне 80-90%. Возможно, в будущем Украине удастся заменить рынки сбыта СНГ на рынки другие страны, говорит эксперт. Но в ближайшей перспективе это маловероятно. Мировые рынки уже давно поделены. Не оправдали ожидания и торговые отношения Украины с ЕС. В январе 2015 объем экспорта в страны Евросоюза составил чуть более 1 миллиарда долларов. Это на 31% меньше прошлогодних объемов. Ожидаемо сократился и экспорт в Россию, которая еще в прошлом году была основным торговым партнером. Целесообразно ли в такой ситуации ограничивать импорт, от которого зависит большинство экспортеров? Не является ли данная мера запоздала и не приведет ли это в итоге к усугублению валютного кризиса? А ведь для Украины действительно крайне важно, чтобы приток валюты был больше, чем отток. В противном случае нам потребуются ресурсы для покрытия импортных контрактов, что усугубит рост внешних долгов и дальнейшее сокращение золотовалютных резервов. При этом в 2015-й наша страна вошла с беспрецедентным госдолгом в 1 триллион гривен. При этом Киеву еще придется профинансировать. 76 миллиардов гривен на покрытие бюджетного дефицита, 20 миллиардов для фонда гарантирования вкладов, 30 миллиардов дефицита на нефтегаз Украины. И тут нельзя забывать, что не только импортеры формируют валютный спрос, рождает его и эмиссия гривны. Нетрудно догадаться, за чей счет будут покрываться названные статьи расходов. Только официально запланированное обязательство НБУ перед госбюджетом составляет 60 миллиардов гривен. Получается, что проблема, связанная с украинским торговым балансом, вызваны не только особенностями внешней торговли. Как ни старается МБУ контролировать девальвацию, не получается. После непродолжительной стабилизации курс гривны опять начал опускаться. Кроме того, МВФ прогнозирует и обязывает правительство пойти на увеличение госдолга в 2020 году в два раза, по сравнению с тем, что был на 1 января нынешнего года. До 2 триллионов 268 миллиардов гривен, из них 1 триллион 517 миллиардов гривен в иностранной валюте. Внутренний госдолг Украины к 2020 вырастет до 863 миллиардов гривен, а внешний – до 1 триллиона 404 миллиардов гривен. Уже по итогам 2015-го госдолг Украины должен составить 1 триллион 741 миллиард гривен. Отдать долг, превышающий 100% ВВП, еще не удалось ни одной стране мира. Принимая помощь от МВФ, Украина становится кредитным наркоманом, который не имеет шанса слезть с иглы. Существует такая вещь, в нее можно мерить или не верить. Экономика начнет, начинает работать тогда, когда делить уже нечего. Вот когда передел завершен. И в том числе, чем больше будет идти к нам траншев, тем больше есть возможности продолжать делить. Я считаю, что когда закончатся все транши, и мы вынуждены будем работать сами, вот тогда заработает экономика. Иного пути просто нет.